Проект «Голубой луч». Инсайдер говорит, что фальшивое инопланетное вторжение объединит человечество и установит единое мировое правительство. СМИ обычно представляют новости об НЛО как второстепенные истории для чудаков. Но на прошлой неделе они сообщали об НЛО как о серьезных новостях, учитывая, что мы знаем, что мейнстримные СМИ подчиняются приказам мировой элиты, а любое изменение в повествовании следует рассматривать с глубоким подозрением. Следует задать вопрос, почему СМИ так резко изменили свое повествование? По словам инсайдера Всемирного экономического форума, это еще один случай, когда так называемые сторонники теории заговора оказались на шаг впереди остального мира. В последние дни мы получили сообщения об НЛО по всему миру. 2 февраля китайский аэростат был замечен, а 4 февраля – сбит. Затем 6 от Аляской был сбит НЛО. Уже на следующий день, 11 февраля, над Канадой был сбит НЛО. И в последние дни над Китаем и Уругваем появлялись НЛО, а затем воздушное пространство Монтаны было закрыто для действий Министерства обороны. 12 февраля над озером Гурон был сбит НЛО. В то время как СМИ только начали серьезно относиться к этим событиям и настраивать массы, не секрет, что мировые правительства очень серьезно относились к этим событиям в течение многих лет. Но согласно двум хорошо осведомленным источникам, эти недавние события больше, чем просто попытки прикрыться. Мировое правительство планирует собственное, сверхъестественное событие. Согласно авторитетным источникам, правительство собирается инсценировать глобальное вторжение пришельцев в 2024 году, чтобы установить единое мировое правительство. Что интересно, в своей книге 1994 года «Проект «Голубой луч» журналист-расследователь Серж Монаст пишет, что организация НАСА и другие правительственные учреждения тайно работали с 1983 года над сверхсекретной операцией под названием «Проект «Голубой луч». Цель? Чтобы проложить путь к глобальному правительству, обманывая людей, заставляя их думать, что это конец света. Вот как это работает. По словам мистера Монаста, во-первых, мировая элита инсценирует инопланетное вторжение, убеждая мир в том, что инопланетяне планируют захватить крупные города по всему миру. Во-вторых, религиозное население будет обращено к восхищению или исполнению пророчеств их религии. Все это будет подделкой, проводимой с использованием крупномасштабных голограмм, спрятанных в самой современной электронике. Как только различные нации мира рухнут под массой гражданских беспорядков и паники, новый мировой порядок утвердит себя, и люди мира, отчаянно нуждающиеся в какой-либо власти, примут его правление. Монаст подробно рассказал о том, как именно элита будет проводить аферу. Он заявил, что НАСА будет использовать низкочастотные электромагнитные волны для телепатического общения и что новый мировой порядок постепенно откажется от наличных денег. В 2000 всего мира смогут достаточно тесно координировать свои действия, чтобы осуществить массовую аферу. Мы уже видели, как это произошло недавно. Говорили, что Монаст пишет новую книгу с дополнительной информацией о планах правительства в отношении проекта «Голубой луч», однако он был найден мертвым в 1996 году. Сеймур Херш продолжает качать тему подрыва военными США северных потоков. Изначально было ясно, что информации у него очень много и будут дополнительные вводные. Интересно, что Байден и его команда не спешат идти в суд, чтобы обвинить Херша во лжи. А почему? Потому что им надо удостовериться, что он не обладает доказательствами или свидетельскими показаниями. А все говорит о том, что они у него есть. Потерянные колена Израиля и космические нацисты выходят из укрытия, когда сатанинское правление рушится. Нет сомнений в том, что планета Земля претерпевает изменения, превышающие библейские масштабы. Отсюда древнее тайное общество, корни которого восходят к библейскому Иакову, египетскому, и космические нацисты на летающих тарелках выходят из мрака. Это происходит потому, что эзотерическая война, бушующая тысячи лет, подходит к концу. То, что мы наблюдаем,
Это конец тысячелетнего сатанинского правления на этой планете. Это нашло отражение в крупных изменениях, происходящих в правительствах по всему миру, особенно за последнюю неделю в Китае, США, Израиле и Бразилии. Давайте начнем с событий в Китае, потому что они являются ключом ко многому другому, что происходит и будет происходить. Главный сатанист Клаус Ротшильд, Ротшильд равно красный щит сатаны, рекламировал Китай как модель для своей цифровой фермы нового порядка. План сатанистов для этой планеты состоял в том, чтобы изменить каждого человека, чтобы он повиновался, как животное на ферме, и контролировать каждый аспект своей жизни посредством постоянного, навязчивого цифрового наблюдения. Другими словами, планета должна буквально превратиться в гигантскую человеческую ферму. Дальше всех в этом направлении продвинулся коммунистический Китай. Все китайцы получили цифровые удостоверения личности, и вся страна была покрыта камерами, которые могли мгновенно идентифицировать любого в стране. Те, кто не подчинился, не могли ездить на поезде, не имели доступа к банковским счетам, не могли покупать продукты и так далее. Затем лучи смерти, 5G, использовались в качестве предлога для принуждения населения к полному повиновению. Мы все видели эти изображения. Управляемых и людей в белых костюмах, обеспечивающих соблюдение системы. Но недооценили китайцев сатанисты. Китайская история показывает, что люди со многим мирятся, но когда достигается определенный момент, они одновременно взрываются и бунтуют. Именно это и произошло на прошлой неделе, когда азиатские тайные общества мобилизовались. Во-первых, главный силовик и бывший председатель КНР Цзян Цзэминь внезапно скончался, затем прибыли полиция и солдаты и начали демонтировать оборудование. Арестовывать зомби-силовиков в белых костюмах. Азиатские тайные общества также знают, что так называемая ситуация была комбинацией электромагнитной атаки 5G и выпуска контролируемыми Ротшильдами в Китае. Вот что сообщил источник из общества Белого дракона. Этот слух распространяется, потому что Шваб был арестован военным альянсом белых шляп. Возможно, этого Шваба больше никогда не увидят. Готовится аватар? Не волнуйтесь, альянс тоже знает. На прошлой неделе ОПТ направила своего представителя на встречу с главой древнего японского общества, известного как Ятагарасу или Трехлапая ворона. Эта группа утверждает, что они основали религию синтоизм после того, как Трехлапая ворона привела их в Японию в древние времена. Члены этой группы заявляют о своем происхождении от древнего потерянного израильского колена Ефрема, а также члены священнического колена Левия. Они утверждают, что могут проследить свою родословную на сотни поколений до библейского Иакова в Египте. В связи с этим интересно отметить, что синтоизм очень похож на древнеегипетскую религию и характеризуется поклонением Богу Солнца и ежегодным парадом святынь. Таинственная группа восьмиугольников в Швейцарии также утверждает, что имеет древнеегипетское происхождение. Вероятно, это не случайно, что встреча с ОБД была созвана потому, что Ятагарасу говорят, что, под наблюдением Красного Креста в Швейцарии, они владеют золотом сёгуната Токугава в Японии, которое стоит около $5 триллионов. Причина, по которой они владели золотом, заключалась в том, что они всегда управляли сёгунатом. Они утверждают, что так называемой битвы при Сёкигахаре, в которой сёгуны якобы объединили Японию, никогда не было. Вместо этого последний сёгун Токугава был убит в битве при Яманаке и заменен контролируемым им аватаром. В любом случае, золото подписала императрица Митика. По словам представителя Ятагарасу, она была готова предложить его в качестве залога для создания агентства по планированию будущего мира. Чтобы придать ситуации большую серьезность, этот человек нес с собой золотой и богато украшенный трон, который, как он утверждал, принадлежал императорам династии Мин. Он был настолько тяжелым, что мы с другим мужчиной даже не могли его немного сдвинуть. Нам не разрешили его сфотографировать. Интересная вещь об этом троне заключается в том, что красно-зеленое азиатское тайное общество использует дату смерти последнего императора династии Мин в качестве секретного кода.
Их долгосрочный план состоит в том, чтобы восстановить правление династии Мин в Китае. Поэтому повторное появление этого трона имело бы для них большое значение. Имейте в виду, что большинство членов Политбюро Китая, а также ведущие политики Тайваня, скорее всего, являются членами этого общества. Азиатское тайное общество в настоящее время рассматривает утверждение Ятагарасу и проводит расследования в Швейцарии и других странах. Это предложение могло быть сделано именно сейчас, потому что готовит 700-тысячную армию, которая этой зимой может захватить большую часть Западной Европы, включая Швейцарию. Есть много признаков того, что Европа находится на грани краха. Директор службы внешней разведки Сергей Нарышкин публично заявил, что польское правительство планирует провести референдум о приеме в состав Польши. Однако, согласно источникам польской разведки, правительство также планирует эвакуироваться в Лондон, в случае вторжения европейцы все равно не хотят воевать. Ирландский депутат Европарламента Клэр Дейли высказалась от имени многих. Премьер-министр Финляндии Санна Марин также признала в прошлую пятницу, что Европа недостаточно сильна, чтобы противостоять Москве без помощи англосаксов. Конечно, как и большинство денег, которые якобы уже утекли, их планируют снова отмыть через криптовалютные биржи. На этот раз они не получат ни копейки. Наверняка китайцы больше денег тратить не будут. На прошлой неделе официальный представитель Министерства иностранных дел Чжао Лицзянь публично обвинил Соединенные Штаты в дипломатии принуждения, варьирующейся от угроз силой до политической изоляции, от экономических санкций до технологических блокад и давнем распространении дезинформации. От операции «Пересмешник», которая подкупала и манипулировала средствами массовой информации в пропагандистских целях, до флакона и постановочного видео белых касок, приводившихся в качестве доказательства войн в Ираке и Сирии, до вековой лжи, придуманной для клеветы на политику Китая в Синьцзяне. Не только Китай, но и весь остальной мир теперь отказывается финансировать этот преступный режим. Вот что сказал источник в иранском правительстве об американском корпоративном режиме. Вся планета сыта по горло вами, сатанистами, и полна решимости выкинуть вас на свалку истории. Неизбежный распад американской корпорации, скорее всего, будет носить финансовый характер. Известный экономист Нуриэль Рубини ожидает, что конец придет в виде лавины банкротств. Он говорит, что годы беспроцентных денег удерживали на плаву множество неэффективных компаний, но теперь инфляция, подпитываемая все той же сверхмягкой налоговой, денежно-кредитной и кредитной политикой, положила конец этому финансовому рассвету. Поскольку центральные банки вынуждены повышать процентные ставки, чтобы восстановить ценовую стабильность, стоимость обслуживания долга зомби резко возрастает. В рамках этого открытия 2 декабря было активировано недавно сформированное Центральное командование космических сил США, которое будет базироваться на базе ВВС МакДилл во Флориде.